Черное озеро, Казанская Лубянка, улица Дзержинского, проходящая вдоль парка Черное озеро, с первых лет советской власти известна располагавшимися здесь зданиями НКВД, а затем КГБ и МВД. Поселок Васильево, почти Казань. Недаром время от времени возникает вопрос о присоединении его к столице Татарстана. Здесь мощный железнодорожный узел соседствует почти с нетронутыми хвойными лесами, в которых спрятались санатории и детские лагеря отдыха. Поселок Васильево, по одной из версий, получил свое название в честь знаменитого разбойника Васильева. Когда-то он бродил в местных краях и грабил проезжавших мимо купцов. В 90-е годы здесь обосновались его коллеги. Правда, обирали они не чужих купцов, а обложили данью своих собственных земляков. Именно тогда поселок Васильево и стали называть «маленьким Чикаго». «8 ноября 1999 года в отдел милиции поселка Васильево поступило заявление от гражданок Даниловых о том, что их мужья, братья Евгений и Александр Даниловы, накануне ушли из дома и не вернулись. Из показаний Татьяны Даниловой. В ночь с 7 на 8 ноября, когда мы уже спали, примерно в 2:20 к нам в ворота громко и настойчиво постучали. Муж Данилов Евгений вышел на улицу. Я посмотрела в окно и увидела Факеева Александра, местного группировщика. Я Факеева знаю хорошо, потому что его двоюродная сестра была замужем за моим родным братом. Мой муж вышел за ворота, и я увидела отъезжающую машину темно-синего цвета. Я позвонила родному старшему брату мужа, Данилову Александру. Через 10 минут Саша прибежал ко мне домой. Я видела, что он был очень расстроен. На мой вопрос, стоит ли мне обратиться в милицию, Саша просил подождать. Впоследствии я узнала, что очевидцем похищения были наши поселковые жительницы Лариса и Елена. Из показаний Елены. В 2 часа 30 минут мы с подругой Ларисой проходили мимо дома Данилова Евгения. Я увидела, что напротив его дома стоит автомобиль. Впереди сидел Женя по кличке Крош. Кто сидел рядом с ним, я не знаю. Этот автомобиль принадлежит Зуеву Юрию. У ворот дома Данилова стояло 2 мужчин – Факеев Александр и Филимонов Семен. Факеев по кличке Фока поздоровался с нами. Васильево, хоть и является поселком городского типа, в отличие от мегаполиса, имеет свою специфику. Здесь все друг друга знают, многие состоят в родственных связях, все на виду. Татьяне Даниловой не составило труда опознать в похитителях мужа своего дальнего родственника Александра Факеева. Именно он стал основным подозреваемым. Но вот незадача – Факеев пропал. Оперативники приняли меры к установлению местонахождения Факеева, стали отрабатывать его связи. Под подозрение попали Вячеслав Абрамычев и еще несколько человек. Все они имели в личном пользовании автомобили ВАЗ-21099. Машину такой же марки видели на месте происшествия. В ходе допросов картина преступления не прояснилась. Вы знакомы друг с другом? В каких отношениях находитесь? Я неоднократно видела сидящего напротив меня парня в поселке Васильево. Его зовут Зуев Юрий. Сидящая напротив меня девушка является жителем поселка Васильево. Как ее зовут? Не знаю. При каких обстоятельствах 7 ноября 1999 года вы видели автомобиль Зуева? Когда и где? 7 ноября между 2 и 3 часами ночи я видел его автомобиль возле дома Жени Данилова. Мой автомобиль перед домом Данилова никогда не стоял. Все задержанные были освобождены из-под стражи под подписку о невыезде. Обвинения никому не предъявили. 5 мая 2000 года в республике Мариэл в лесном массиве Сатмурского лесничества, недалеко от деревни Подгорные Шари, сотрудники Волжского РОВД обнаружили сгоревшую автомашину марки Honda Accord.
По всем ближайшим районам, областям и республикам была разослана ориентировка. Автомобиль оказался в розыске у Зеленодольского УВД Татарстана. Через несколько дней, 22 мая, в реке Иледь был обнаружен труп неопознанного мужчины. В ходе оперативно-следственных мероприятий удалось выяснить, что погибший Александр Данилов. Труп опознала его жена. Именно Данилов исчез из поселка Васильево вместе с братом Евгением, которого так и не нашли. Следователи опросили жителей ближайших населенных пунктов Марийской республики. Искали свидетелей, которые видели, на транспорте или своим ходом был перемещен автомобиль Honda Accord, но опрос результатов не дал. Преступление признали неочевидным. Труп одного из потерпевших ведь был обнаружен только в мае следующего года, 2000-го. В общем-то, исходя из обстоятельств обнаружения трупа, достаточно долго не могли определить характер повреждений. Было понятно, что следы преступления следует искать в Татарстане, в самом маленьком Чикаго. Бандитский беспредел 90-х не обошел Васильево стороной. Местные жители сплотились в организованную преступную группу «Поселковские». В одну бригаду сошлись несколько, которые действовали раньше разрозненно, а Мальков их взял всех под себя. И стали называть по принципу Поселковский то, что это все они жители поселка Васильево. Он всех держал в руках. Никто, в общем-то, у нас бывшие участники банды так и говорили, никто не имел права, минуя его, сделать что-либо. Он жестко, может быть, даже жестоко расправлялся с теми, кто нарушал требования, которые им предъявлялись. Он заставлял, поручал хранить оружие, поручал избивать предпринимателей, портить им товар для того, чтобы, сами помните те времена, когда обкладывали данью предпринимателей. Именно среди членов этой ОПГ прежде всего и искали тех, кто мог быть причастен к исчезновению братьев Даниловых в ночь с 7 на 8 ноября 1999 года. Из показаний Александра Гаранина. Я проживаю с мамой. Факеев Саша является моим двоюродным братом. Он живет со своей женой Людой с нами в одном доме в квартире номер 10. 6 ноября 1999 года я вернулся домой примерно в 8 вечера. У нас дома находились Факеев Саша с женой Людой и другие гости. Все сидели за столом в зале и распивали спиртные напитки, кроме Люды, она была беременна. У Саши был день рождения, 7 ноября. Наверное, они праздновали заранее. Из показаний фельдшера скорой помощи Вероники. 7 ноября диспетчеру скорой помощи поступил звонок, что беременной женщине требуется медицинская помощь. Наша бригада приехала на вызов. У женщины было повышенное давление. Я сделал ей укол. В комнату вошел мужчина лет 22. Сказал, что у него день рождения, и он очень бы хотел, чтобы ребенок родился именно сегодня. Я ответила, что ничем ему не могу помочь. Васильевские группировщики продолжали жить своей жизнью. Работали, рожали детей, вечером отдыхали в клубах в Зеленодольске и на дискотеках в ДК Васильевский. И ходили на допросы. Но без главного подозреваемого Александра Фокина по кличке Фока расследование буксовало. Он по-прежнему находился в федеральном розыске. Ему удавалось скрываться от правосудия более 12 лет. Фоку задержали 11 марта 2012 года в городе Кстово Нижегородской области. Сотрудникам подразделения по борьбе с организованной преступностью МВД Республики Татарстан он предъявил водительское удостоверение на имя Никоненко Александра Александровича. Но отпечатки пальцев не подделаешь так легко, как фальшивый документ. Доставленный в Татарстан Александр Факеев заключил досудебное соглашение о сотрудничестве и начал давать показания. Факеев после совершенного преступления, после похищения, он уехал. Он опасался, что его члены группировки сами ликвидируют, как свидетеля основного по делу. В ходе беседы с ним он пояснил, что имеется видеозапись, где он изобличает всех членов группировки Поселковский. И он передал своему близкому человеку с указанием, что если что-то с ним случится, то передали данную видеозапись правоохранительным органам. После того, как он передал данную информацию Малькову, что не имеется данная видеозапись,
Он менее стал опасаться за свою жизнь. Лидером ОПГ «Поселковский» стал Владимир Мальков, 1959 года рождения по кличке Малек. Он объединил под своим крылом несколько мелких ОПГ. Так было легче воевать с курицыновскими из расположенного рядом города Зеленодольска, а заодно отсекать поползновение казанских преступных сообществ. Под криминальный контроль попал весь поселок. Все коммерческие структуры обложили данью. Так называемые сборы поселковские проводили около здания местного дома культуры или в лесопосадке возле татарского кладбища. Мальков установил жесткую дисциплину и иерархию среди участников ОПГ, запретил курить, употреблять наркотики и алкоголь, а также ввел обязательные занятия спортом. При невыполнении перечисленных требований виновных жестоко наказывали, либо отшивали, исключали из группировки. Мальков единолично принимал решения о нападениях, тщательно их планировал, распределял роли, обеспечивал безопасность и конспирацию преступного сообщества. Из средств общака выплачивалось вознаграждение, приобретались автотранспорт, средства связи, огнестрельное оружие и боеприпасы. Отдушину лидер группировки находил в разведении собак бойцовых пород. Еще он любил голубей, а вот людей не щадил. «27 марта 1998 года Мальков и команда выманили и увезли в лес предпринимателя Александра Данилова. Угрожая расправой над детьми, Мальков потребовал от Данилова систематической выплаты денежных средств в сумме не менее 20 тысяч рублей. Данилов вынужденно подчинился и регулярно до сентября 1999 года выплачивал дань. В общей сложности Данилов передал в общак не менее 300 тысяч рублей. И это только малая часть средств ОПГ. Как следует из материалов дела, финансовый оборот поселковских был внушительным. Они крышевали по-крупному, обложив данью даже тех, кто занимался продажей нефтепродуктов. В некоторые периоды эта сумма доходила до 100 тысяч долларов. У них доходы были огромные, они также выезжали в Ростов, занимались ГСМ, то есть вывозили там огромнейшие суммы. На тот момент это была просто огромная сумма. Привозили все это в поселок. Ну, естественно, он все оставлял себе, со своей группировкой, как выяснилось, он практически не делился. То есть там что-то в общак уходило, но большей частью все под себя. Но ему никто ничего не мог сказать, потому что все его боялись. Весной 1999 года и на самого Малькова было совершено покушение. В своей машине он обнаружил взрывное устройство. В милицию, естественно, сообщать не стал. Решил самолично вычислить заказчиков. Сорока на хвосте принесла, что якобы к покушению причастны братья Даниловы. Он пытался найти тех, кто установил взрывное устройство под его автомобилем. Оно, кстати, так и не было изъято, потому как с заявлением он не обращался. Он изначально сказал, что это его проблемы и никому он об этом сообщать не намерен. А произошло все достаточно тривиально. Он был со своим знакомым в гостях и, возвращаясь домой, этот его знакомый, фамилия его имеется в деле, правда, мы его не допросили, поэтому назвать я его, конечно, не могу. Он ему, скажем так, почти в утвердительной форме сообщил, что к данному преступлению имеет отношение братья Даниловы. Малек разработал план похищения Даниловых. Хотел лично уточнить, заказали ли его братья или это слухи. 7 ноября вооруженный Мальков с другими членами группировки Факеевым и Филимоновым на автомобиле ВАЗ-21099 увезли младшего из братьев Евгения в один из поселковых домов для допроса. Позже, по указанию Малькова, двое других членов ОПГ, Абрамычев и Дунин, отправились домой к Данилову-старшему. Под предлогом помощи в поисках младшего брата, Абрамычев, которому Данилов доверял, пересел к нему в автомобиль Honda Accord. Они приехали к зданию Дома культуры, где их ожидали другие участники преступной группы. Сначала избивали,
Братьев сначала взяли одного, потом, когда на его поиски прибыл старший брат, взяли и его, разоружили его, значит, избивали достаточно длительное время, ну а когда уже, в общем-то, скрывать это было невозможно, достаточно серьезное было избиение. Мальков, он сам не присутствовал, он лишь дал указание вывести за пределы республики и лишить жизни. По его указанию Гаранин и Филимонов совершили это убийство из автомата. А остальные, это Дунин, который управлял автомобилем, Узокин и Мотавин. Мотавин показывал дорогу к месту лишения жизни. Вот они сопровождали. На 2 автомобилях прибыли на берег реки Илеть, где и были лишены жизни потерпевшие. Данный факт достоверно не установлен, что именно братья Даниловы покушались на убийство Малькова. Ничем этот факт не подтвердился в ходе процесса. Я считаю, что похищение братьев Даниловых и последующее убийство было надумано Мальковым. Необходимости в совершении их убийства и опасности какой-то для Малькова они совсем не представляли. Они им выплачивали положенную дань, которую на них возложили. Тем не менее, этого показалось Малькову мало. Вот именно характеризует как достаточно кровожадных. Когда поселковские начали давать показания, стали всплывать и другие преступления. Поселок Васильево был под колпаком Малькова. Он чувствовал свою безнаказанность, поэтому и творил беспредел. Так, Володь, давайте мы познакомимся. Я кроме имени и телефона вашего ничего не знаю. Как ваша фамилия? Мальков Владимир Юрьевич. Так, и как мы вас представим? Голубевод, да? Ну, голубевод, голубятник, можно. Нет, голубятник нет, голубевод тогда. Это у вас частная голубятня? Своя? Да. Насколько? Сколько тут птицы у вас? Штук 700. В поселке Васильево на тот период времени был всеобщий страх перед группировкой Малькова, потому что фактически они совершали убийство безнаказанно. Все жители поселка знали, что это убийство братьев Даниловых совершили они, но при этом они ходили безнаказанные, вину их установить не представлялось возможным, и людям просто не оставалось ничего другого, как опасаться за свою жизнь, и они боялись давать показания против них. Очень было тяжело именно в поселке настроить людей, то, что мы все-таки доведем дело до конца. Как некоторые говорили, это все равно у вас там ничего у вас не получится, вы все равно их всех отпустите, все равно вы сейчас начнете, и у вас ничего не получится, уже сколько раз это происходило, как это, и все в этом духе. И как бы сами жители поселка были настолько запуганы, что не верили даже сотрудникам. Да, удавалось убеждать, удавалось разговаривать. Юрий Зуев показал, где был схрон оружия поселковских. В одном из гаражных комплексов поселка Васильево обнаружили пистолет с магазином, ружья и обрезы, патроны разных калибров и даже гранату. Согласно показаниям Зуева, арсенал хранил он по указанию лидера ОПГ «Поселковские» Малькова. В один из майских дней 1999 года между участниками организованной группы «Поселковские» и жителем Зеленодольска Фернатом Илматовым возникла ссора. Илматов нанес нескольким гостям из Васильева ножевые ранения и скрылся. Произошла обычная ссора между молодыми людьми, как обычно, с одной стороны группа, с другой человек. Кто-то кого-то толкнул, кто-то кому-то как-то ответил. Учитывая, что Илматов был вооружен ножом, он 2 ранил. И Мальков, узнав об этом, потребовал найти того, кто порезал участников его банды, для того, чтобы все знали, что нельзя трогать бригаду Поселковские. Поэтому он дал указание Гаранину, Филимонову. Они разыскали место жительства Илматова и, соответственно, Гаранином потерпевший был лишен жизни. Вооруженный ножом Гаранин подошел к Фернату сзади и нанес ему 9 ударов ножом в шею, спину и грудь. Из показаний жителя Зеленодольска Вячеслава. 17 августа 1999 года я примерно в 6:30 вышел из дома и направился на работу. Мне навстречу шел Фернат. Правой рукой он держался за сердце. Он мне сказал: «Вызови скорую». Я побежал домой звонить. Когда я вышел из квартиры, Фернат уже лежал на земле. Около него стояли люди, он еще дышал. Скорой помощи я не дождался, пошел на работу.
В тот же день я узнал, что он умер по дороге в больницу. Тем временем лидер поселковских «Малек» в 2001 году сам уехал в места не столь отдаленные. Подвела природная наглость и приобретенная безнаказанность. Он считал себя хозяином поселка Васильева и ехал посередине дороги. И так как директор одного из предприятий поселка Васильева не знал, что есть такой Мальков, он ехал как положено по своей полосе. И по чистой случайности не произошло ДТП. Директор предприятия приехал к себе на работу, Мальков развернулся, догнал его и сбил его в кабинете. Хотя его действия пытались пресекать и охраны, и работники. И он вот чувствовал, что он полностью в своей безнаказанности, что средь бела дня вот так человек избил. То есть он совершил хулиганство. Мальков участвовал в деятельности поселковских и из мест лишения свободы. Весной 2002 года к члену Васильевского ОПГ Сергею Агееву обратился зеленодольский посредник Евгений Зубарьков. К тому, в свою очередь, обратились некие предприниматели из Верхнеуслонского района Татарстана. Они предложили за денежное вознаграждение в $5000 организовать убийство Рината Нуруллина, который занимал должность директора Верхнеуслонского райпо и мешал многим местным бизнесменам. Зубарьков совместно с Агеевым разработали план нападения. В качестве исполнителя решили привлечь Семена Филимонова за $2500. Мальков, находясь в колонии в республике Мариэл, обещал обеспечить группу оружием, естественно, за вознаграждение. Хранитель арсенала Владимир Дунин передал Агееву пистолет. В течение недели киллеры ездили за Нуруллиным и собирали информацию. Филимонов, вооруженный пистолетом, должен был совершить нападение. Агеев собирался ждать его в автомобиле, чтобы помочь скрыться с места преступления. Но убийство не довели до конца. Из показаний Рината Нуруллина. 26 июля 2002 года около 22 часов приехал мой товарищ Ленар. Мы спокойно стояли с ним у ворот, курили и разговаривали. Из-за мусорного бака вышел мужчина спортивного вида в надвинутой кепке. Он достал пистолет и стал в меня метиться. Я услышал, как пуля попала в ворота за моей спиной на уровне головы. Пистолет заклинил. Они не смогли совершить его убийство, смогли совершить только 1 или 2 выстрела. Наконец, следствие по этому и многим другим эпизодам было закончено. В июле 2014 года в Верховном суде Татарстана начался судебный процесс над поселковскими. Ишемическая болезнь сердца, атеросклероз, прогрессирующая стенокардия, постинфарктный кардиосклероз, гипертоническая болезнь, язвенная болезнь, остеохондроз с изменением шейного и поясничного крестцового отдела позвоночника, люмбоишалгия и многое другое. Это не медицинская энциклопедия, это там отделы ОПГ поселковские и диагнозы подсудимых. Различными болезнями группировщики всячески тормозили процесс, надеясь, что пройдет срок давности по их преступлениям. По некоторым вмененным статьям это удалось. Присяжные слышали каждое из доказательств, они слышали и версию подсудимых, и доводы обвинения, но пришли к выводу о доказанности вины. С моей точки зрения, доказательства, представленные присяжным, были достаточными для вынесения вердикта, а какой вердикт, обвинительный или оправдательный, решали уже непосредственно присяжные. 13 марта 2015 года в Верховном суде Татарстана был оглашен приговор 9 членам ОПГ «Поселковские». Лидер Владимир Мальков осужден на 22 года и 6 месяцев лишения свободы с отбыванием срока в колонии строгого режима. Подсудимые Гаранин, Дунин, Узоркин, Матавин, Факеев, Агеев, Зубарьков были осуждены на сроки от 7 лет 6 месяцев до 18 лет лишения свободы. Абрамычев получил 6 лет и был освобожден от наказания в связи с истечением срока давности. Заключившие досудебное соглашение Зуев и Филимонов были осуждены в особом порядке. Потерпевшие Даниловы, жены убитых братьев Даниловых, можно сказать, с 1999 года находились в постоянном стрессе. За одну ночь они лишились своих мужей, дети отцов. И в ходе судебного процесса они все это сказали. Действительно было в ходе процесса очень тяжело, они все это заново переживали.
Самое трудное, что они сказали, что было объяснить маленьким детям, куда их делись отцы. Потому что они не понимали, что вот прекрасная жизнь, хороший отец все время с ними проводит, любящий, и тут их нет. Горе, причиненное поселковскими своим землякам, навсегда сделало несчастными многие семьи. У братьев Даниловых остались осиротевшими 5 детей. Их мамы долго не могли объяснить сыновьям, почему они больше не поедут с папами на традиционную рыбалку. Семьи Даниловых так и живут в Васильево. Правда, сейчас в поселке стало намного спокойнее. Но местные жители по-прежнему со страхом вспоминают времена маленького Чикаго.